Всем привет! Вот сегодня к нам зашла такая машина, будем менять задняя часть. Машину зацепили. X1. Вот, короче, отсверлил. Здесь обрезал. Здесь получается от этого угла вот отсюда 140 миллиметров по BMW. Отсюда вот, здесь дырка такая, до сюда 170 миллиметров. Здесь снизу получается вот это четвертой дырки, здесь вот четвертой дырки от середины до сюда 50 миллиметров. Так вот сверлили. Вытащим и будем другую подгонять. Так, вот мы подготовили. Здесь будет привариться. По-новому BMW говорит, надо варить. Раньше на клей тоже садилось, но сейчас варится, потому что вот в этих местах через время шов проходил, все равно не шов, ну как, где клеились, где резали, через шпаклевку выходило. А здесь вот такие вот заготовки специальные вместе с крылом задним идут. Сюда будет клей намазываться. Вот так они вставляются. Потом притягиваться. Здесь. И здесь тоже такая есть. Вот этот аппарат, который мы штанцуем. Легкие эти. Такой. И вот сами эти заклепки. И в железо вдавливает он его. Сколько-то тонн давит. Что она? Что-то никак не берет. Сейчас я буду. Так, на раз. И вдавливать. Здесь вот такие вот дырки. Везде просверлили на 4,2. И вот такими вот заклепками тоже. Раз. Так вот все приклеилось, приварилось, так получилось. Зазоры. Все нормально. Здесь дверь еще маленько была замята. Вытянул. Здесь сверху заварилось. Как я говорил, что сейчас надо варить. Раньше клеилось, теперь варить надо. Потому что шов было все время потом видать. Здесь маляра зашпаклюет. Здесь я вот замазал. Здесь тоже все нормально, зазоры. Здесь вот эти гайки. Они потом накручиваются. Потом эти обрезаются. Клей вышлифовывается, шпаклюется. Здесь вот эти вот клепки. Так они потом с задней стороны. Здесь вот они вылазят. Здесь снизу также обрежутся. Клей вышлифуется. Здесь тоже сторона. Еще на заклепку. Клей и заклепки, все. Вот машину собрали, покрасили, зазоры, все нормально.